Наши военные наносят массированные удары по военным объектам Украины. Всю ночь гремели взрывы в Киеве, в промзоне и возле аэродромов. По неподтвержденным данным, использовали герани и ракеты, в том числе, крылатые. Прилеты зафиксированы также в Днепропетровской, Сумской, Винницкой, Черновицкой, Ивано-Франковской, Тернопольской и Хмельницкой областях, а еще в подконтрольных Киеву, Херсоне и Запорожье. Российские ракеты летят по целых житловых кварталах, по детских садочках и школах. Гинуть люди у власних домівках. а на кремлевских каналах звучит одна и та цинічна циничная и мантра. Це був ще один удар по військових объектах. А в Киев прилетает там под 600, под 600 э, летающих реактивных гераний, значит какое-то количество ракет. А турки где-то да утирают кровавые сопли, да они же оказывается завод э, Байрактара, вот, ну просто с упорством каких-то умалишенных строили. Просто строили. Вот говорят, что там, там эти, эти люди вообще вне зависимости от национальности. Вот, ну построили, молодцы, да, начинаем строить с нуля. И вот, и после этого начинается, ну, вот такая обычная там песня-заплачка, значит, вот, ну вот, да, Путин не хочет мира, мы должны Путина посадить за стол переговоров. Но вот по интонации мне показалось, что как-то вот вот нет уверенности в том, что э, кто-то даже в Киеве верит в том, что после сегодняшней ночи им удастся вот убедить э, нашего президента сесть за стол переговоров. Чи здивована я? Не, че я тут хоч крапля правды? Ні, є лише відпрацьовані методички і криваві зарплати. І поки на Москві вигадують виправдання, українські міста вкриваються попелом і кров'ю. Тож світ має бачити усі нікчемні висловлювання рупорів Кремля, бачити і робити правильні висновки. СМС Трампу. причому за останні кілька днів це вже втора СМС-ка. Чому я це називаю СМС, тому що там є текст. с определенным содержанием, который Дональд Фрэдрич должен прочитать. А предыдущая смс была написана на фоне закарпатского города Мукачева. Это уже вторая смс. -ка. Там есть текст с определенным содержанием, который Дональд Фрэдрич должен прочитать. Тож вітаю. З вами я, Инна Набок. И це свеженький огляд російської пропаганды. Бо кому, как не нам, разбивать на шмаття чем фейки, на которые Кремль витрачає миллиарды, чтобы поширювати свою брехливу методичку? Сегодня, до речи, она виглядає вот так. Сегодня украинские власти заявили о том, что Россия нанесла серию ударов по центру Киева, повлекшие жертвы среди гражданского населения. А Министерство обороны России, в свою очередь, сообщило о нанесении группового удара по военным объектам Украины. Не усматривает ли Кремль здесь противоречие заявлениями Москвы о желании достичь прогресса на мирных переговорах? Специальная военная операция продолжается. Вы видите, что также продолжаются удары собственно, по объектам российской инфраструктуры, причем зачастую по российской мирной инфраструктуре со стороны киевского режима. Свои задачи выполняют и российские вооруженные силы. Они, как было заявлено, продолжают бить по объектам военной и околовоенной инфраструктуры. Удары успешные, цели уничтожаются, специальная военная операция продолжается. Одновременно с этим Россия сохраняет свою заинтересованность В продовження переговорного процесу з тим, щоб іменно політичка дипломатичними средствами тих цілей, які перед неї стояв. секретар Путіна Пєсков відкрито заявляє: удари Росії успішні, цілі в Україні знищуються. Спеціальна військова операція продовжується і додає жодних домовленостей щодо можливого повітряного перемир'я між Росією та Україною не досягнуто. теме возросшей активности ударов по российским объектам. Вот из разных источников была информация о возможном воздушном перемирии. Недавно об этом говорил и президент Лукашенко в интервью. Вообще эта тема стоит сейчас на повестке дня. Могли бы прокомментировать? Никаких договоров. Цикаво. А эти кадры путинисты бачили? Хоча впевнена, бачили, бо вони облетіли весь світ. Тож тут доцільніше, мабуть, сказати, а в якій з квартир цього зруйнованого будинку був ось той важливий військовий об'єкт. Нагадую, це столична багатоповерхівка, яку у ніч на 28 серпня атакувала Росія, випустивши по Україні майже 600 ударних БПЛА та 31 ракету. Загалом наслідки атаки Російської Федерації вчора зафіксували на понад 20 локаціях в семи районах Києва. А сьогодні в українській столиці оголошено день жалоби за загиблими. Місто досі оговтується від страшної атаки. Тож мої щирі співчуття всім, хто втратив рідних. І світла пам'ять усім, чиє життя обірвала Російська Федерація. В цей час керівництво Російської Федерації, як завжди, заперечує, що російська армія завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст і сіл України, убиваючи українців та руйнуючи будинки, лікарні, школи, дитячі садочки та об'єкти енергетики. Тож ми маємо бути голосом правди. Доми. А, собственность, то есть американская собственность объектов на территории Украины, которые способствуют нанесению ущерба России, обнуляется. Никому не интересно. Вообще, это было впервые. До этого была азербайджанская нефтяная компания, Санар, если не ошибаюсь. То есть, это, это очень конкретные были смс -ки. Сегодняшняя смс означает примерно следующее. То есть, текст этой смс примерно такой. товарищи дорогие, вы там особенно... Вы так говорите, говорите, да не заговаривайтесь. В тишине должны вестись эти переговоры. Ну, так и ведите их в тишине, что вы трещите, как сороки на каждом углу. Как думаете, вот будут они себя держать в руках или нет? А я думаю, що в ближайші дні буквально они съедут с нескольких тем і придумают, и придумують другие. Они не можуть иначе. Но з этих тем они слезут. бороти Путіна здатні на все, щоб відпрацьовувати свої криваві гонорари і навіть на наступні абсурдні висловлювання. Почему Россия ведет боевые действия? Она считает происходящее экзистенциальной угрозой. Да. Украина тоже считает, да, что Россия причину. победит, и это для нее экзистенциальная угроза. Победит не Россия, Украина. не будет Украины, не будет украинцев, не будет украинского Одно языка. И здесь, да. да. здесь задача России, в том числе, дать понять украинцам, которые не хотят этого делать, что у них есть судьба, у них есть будущее, надо сдаться, и будет нормальная с жизнь. Бо если вы думаете, что в их заявах нет дна, то вы не ошибаетесь. Бо ось вони московські чорнороті пропагандисти, які знову вигадали сенсацію. Мовляв, Україна готує якісь провокації і цього разу проти президента Польщі. Вероятно, опасність підготовки спецслужбами України терористичного акта в отношении президента Польщі. Усилюється тим, що із числа. так называемых беженцев, прибывших на территорию Украины, сформированы несколько на территории Польши. Да, с Украины на территории Польши созданы несколько нелегальных резидентур боевой направленности, соответственно тайники с соответствующими средствами поражения, FPV дроны, оборудованные соответствующими поражающими элементами. Поэтому польскому правительству, польским спецслужбам личной охране президента Навродского необходимо усилить вопросы безопасности первого лица польского государства. Так если Зеленский убьет Навродского, еще больше радикал там к власти придет? Дело в том, что любимым приемом украинских спецслужб является проведение операций под чужим флагом. Поэтому, разумеется, могут быть сфабрикованы, оставлены так называемые в кавычках улики, которые Заставлять польські спецслужби пайти по ложному сліду, а подозріння від у і організаторів. Ось так утрупери Путіна і вигадують маячню, аби посіяти сумнів, вирожнечу і недовіру, бо їм нестерпно дивитися, як нас продовжують підтримувати, як світ об'єднаний у протидії російській агресії, і як ми не залишаємося наодинці. І звісно, виправдовуючи свої злочини, вони вкотре сьогодні згадали про першопричини своїх вилань. НАТО. И это связано прежде всего с теми действиями, которые происходят, в том числе и вокруг наших границ, с поступлением того вооружения, той техники, и как развивается НАТО, какие в этом НАТО есть дополнительные стратегии, связанные э, с его развитием. Ну, всех же обманули Горбачева в 90-е годы Ельцина, после 90-х годов, когда у нас вот эти все перестроечные процессы и изменения были, когда гарантировали, что НАТО не будет развиваться. Но Эстония, Латвия, Литва сегодня э, члены НАТО туда уже в страны разместились бронетанковые, э, мотострелковые и специальные бригады, которые под этой угрозы якобы российского, возможного российского э, е, проникновения, э, е, ну э, е, е, создают плаздарми на границе с Российской Федерацией. І про європейців згадали, куди ж без західнеї пропаганди про шкоду від Європи? Тут на арене путинских блазнев завжди заявляется Михеев. Если говорить о, о тех планах там, и вариантах решения вопроса, которые продвигает Европа, то понятно, что они пытаются навязать свою собственную повестку, они пытаются навязать свой собственный темп решения вопросов. И, в общем, ясно, что все это не в нашу пользу. Ни решение, ни темп, ни прочее. Они хотят манипулировать и нами, и Трампом, так сказать, да, а за этим делом фактически оформить следующую ситуацию, да, русские пусть возьмут то, что у них уже есть, и утрутся, как бы, да, и все. А все остальное фактически останется под нашим, там, европейским, там, НАТОвским контролем. Никакой демилитаризации, так сказать, никакой, там, денацификации и вообще ничего, вот, а исключительно, вот, значит, какая-то очередная форма обмана, на России, там какой-нибудь Минск-3, там условно говоря, да, и э, который мы тоже потом как-нибудь дезавуируем. Надеюсь, что да, значит, российское руководство прекрасно так осознает, что подобные варианты, они не отвечают ни национальным интересам России, ни тем целям, которые специальная военная операция как бы, перед собой ставила. А, ледь не забула. Згадав рупор Кремля и про Великую Британию. Бо, как выявилось, и британцы дуже дошкуляют московитам. А еще больше то, что они продолжают поддерживать нашу страну. И вот тому подтверждение. Я считаю, что активность британцев связана с агонией остатков Британской империи. Да, вот, Британская империя, так сказать, давно дала дуба. Вот по итогу Второй мировой войны, в первую очередь, причем в разделе Британской империи, поучаствовали, просто не договариваясь публично, и Советский Союз, и США. Ненависть британцев к России, она тоже отчасти обусловлена как раз вот этими амбициями, так сказать, да, и дикой обидой британской элиты, аристократии, э, по поводу того, что вот все колониальные империи, и в первую очередь развалились, вот, и вообще все империи там, 19 века, там, XVIII развалились, а Россия все еще на плаву. Да? И не просто на плаву, а предъявляет какие-то там претензии, амбиции, хочет это самое действовать и так далее, и так далее. И даже местами действует достаточно успешно. Вот, с ней считаются и так далее. Мне кажется, вот у них просто вот от этого какая-то изжога такая, знаете, значит, историческая изжога существует. И они хватаются за любой шанс еще как-то поиграть в мировую политику. На мой взгляд, вот за Украину они схватились, знаете, как такую за соломинку, знаете, которая позволит Британии Все таки і остаться на какое то время в мировой политике, там, в глобальної політики, та да? а так тепер зрозуміло, чому вчора під час нічного масованого удару Росії по Києву було пошкоджено Брітіш кансел, який зазнав серйозних пошкоджень. Тож, підсумовуючи все те, що я вам сьогодні показала, я лише додам: росіяни не будуть зупинятися, поки їх не зупинимо. Ми тому давайте донатити на потреби збройних сил України, щоб вони зупиняли наступ окупантів і продовжували відправляти їх туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. І дякую за ваш зворотній зв'язок. Коментуйте та поширюйте і це відео, бо кожен ваш перегляд, репост чи коментар це маленький, але надійний цвях у труну імперських путінських фантазій. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.